смотрю нижнюю полку для камина. Все у нас хорошо, мне нравится. Четко. Как договаривались, тут с Маргаритой эта полоса осталась. А так все полочка в идеале. Так, верхняя полка вот тоже посмотрел, все хорошо. Ребят, что-то я забыл про свои видеоролики, про свой видеоблог. В общем, настало время тут монтажа каминных полок в доме. Сейчас я вот провожу тут подгонку, подпиливаю. Где